Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Скорпион. Таро-прогноз. Цыганский старинный пасьянс. События на пороге. События до конца февраля. Как изменится ваша жизнь, давайте с вами узнаем. И по части событий, это вот нам как раз карты цыганского старинного пасьянса и подскажут. А если мы спросили события на пороге, вот что это за порог, давайте с вами узнаем. Или вот те, может быть, с чего начинается этот период. А планетарно у нас вторая половина февраля, знаковое время мощной перезагрузки. Те процессы, которые были инициированы ранее, они будут продолжаться. Но и планетарные транзиты, они нам добавляют, как и, может быть, размышлений, окончательных выводов, закрытие гештальтов, кстати, мои дорогие. И этому способствует 14 февраля у нас Сатурн в Овне, а 16 февраля в Овне еще и присоединится к Сатурну Нептун. 17 февраля солнечное затмение, новолуние, и открывает оно коридор затмений, а также начало Нового года по китайскому календарю, представляете? 26 февраля какая-то, может быть, знаковая дата, когда, сам день может решать что-то очень такое важное для вас. Поэтому тут будет важно именно или нужно даже быть внимательным к тому, что приходит на ваш порог, ваше информационное поле. Тут у вас открытый путь, мои дорогие, нет как будто помех. Иногда это как жизненный путь. Но еще и 28 февраля у нас будет парад планет. А также у нас еще и в конце февраля ретроградный Меркурий. Вот представляете, тут все только начинается, игра по новым правилам. Поэтому нам придется и адаптироваться, и явно организовывать с какими-то новыми нюансами нашу жизнь. Может быть, и информационный такой поток, когда с информацией придется работать, да, перепроверять что-то. Так что же идет в вашу жизнь, события какие на пороге? Вот так вот один пока ключ. А нет, смотрите, здесь все-таки нужно для вас быть осторожным, потому что змея, вот у нас до 17-го год змея, с 17-го год лошади, поэтому кто-то из вас может даже прочувствовать остро. Но, по крайней мере, до конца февраля вам карта советует буквально, наблюдай. Может быть, еще и перед тем, как выносить какие-то вердикты, тут нужно найти дополнительную информацию. Здесь потому что вы сами можете столкнуться с какой-то данностью, которая вам не нравится. И вы можете задуматься, а так ли со мной искренен какой-то человек. Может быть, это вы кому-то не верите, но тем не менее, если мы вот включим змеиный режим. Посмотрите, уверенности все-таки у нас рядом аркан, тот, который, точнее, значение, якорь. Это надежность, это уверенность, это стабильность, мои дорогие. Поэтому не позволяйте вашу стабильность нарушить. Где-то это есть подсказка. Дважды, трижды, потому что очень доброе значение у вас совпадает. Голубь– это благополучие. Вот когда выпадает голубь, всегда хочу сказать, что это вот даже если что-то у нас поначалу как с ног на голову переворачивается или какой-то турбулентный период, а ведь все равно все закончится хорошо. Как будто благополучие сейчас на вашей стороне. Итак, что дальше нам скажут? И в нашем пасьянсе мы можем складывать по горизонтали и по вертикали. Крайние ряды– деньги. Конкретно может быть решение денежного вопроса и как путь открывается, или получение денег, финансов. Может быть, это и какая-то сумма такая более значимая, бонусы, мои дорогие. Да, потому что у вас еще совпадает, смотрите, исполнение желания. Но и это один из символов Меркурия, корабль, символ перемен. Я должна сказать, вот смотрите, я сразу не увидела, а сейчас увидела. Змея. Но при змее закрытый путь. Может быть, это вы какие-то помехи будете устранять, я все же вижу так. Когда вы правильно решите какой-то вопрос или какие-то позиции свои вы правильно определите. Я не исключаю также, к примеру, вам нужно было куда-то ехать, а тут поездка отменится, или даты как-то будут переноситься, или, может быть, и важные встречи. Это знаете, как, может быть, даже как рутина, вот, но вам куда-то не хотелось. А вот тут и не надо будет. Вот такое тоже может быть, потому что стабильности определенно больше.
как будто вот стабильность, да, вот в одной плоскости вместе, с замком. И для вас это может быть где-то и одновременно еще и голубь, спокойное течение жизни. И тем не менее, что-то идет все равно своим чередом, все происходит. Вот видите, как будто закрываются пути, которые вам, ну, вам туда не надо. Может быть, вы и сами не хотели. А открываются более нужные пути, которые ведут к исполнению желания и к переменам. Как-то так. Смотрю, что мы можем еще с вами соединить в нашем пасьянсе. Должна сказать, не вижу я больше совпадений. Поэтому-то как же там изменится ваша жизнь, мои дорогие любимые скорпионы? И мы рассмотрим 4 позиции. Первая – любовь, далее – деньги, благополучие и ваши достижения. Карьера, работа, важные встречи, ваши планы, договоренности. Итак, как изменится ваша жизнь, любовь, личная жизнь, как изменится ваша жизнь, деньги, финансовые вопросы, как изменится ваша жизнь или что будет меняться, вопросы вашего благополучия. И если по части ваших достижений, документы, у кого-то учеба, у кого-то работа или сама по себе карьера. Давайте будем узнавать, что же в личной жизни отшельник. Понятно, у каждого тут по-своему. Для тех, кто один или одна, вы можете заскучать в уголке. Есть такое. Хотя я допускаю, что кому-то, наоборот, из вас и захочется вот этого одиночества или какой-то паузы. Я устал или устала. Я люблю эту карту, потому что никто не мешает. Вот на личную жизнь, в принципе, мои дорогие скорпионы, вам никто не мешает. Нет помех. Поэтому самое время так вот философски определиться. И в зависимости от того, в какой вы ситуации сейчас, как будто нужно что-то решить. Но не торопиться тоже, потому что отшельник, он идет медленно. Ну, здесь у нас прорисован, он сидит, но вообще путь отшельника – это и есть где-то вот этот ключ, да, это тот как бы замок, который мы знаем, каким или дверь, каким ключом открыть. Вот вы ресурсный сейчас, но некоторую перерокировку вам самим как будто захочется сделать. Что из прошлого, давайте узнаем, личная жизнь. Королева жезлов, может быть, и есть конкретная персона, такая привлекательная, страстная любовь. Иногда это люди, которые рождены под знаком зодиака стихии огня, Овен, Лев, Стрелец, или имеют там асцендент, какие-то контакты, да. Но по королеве жезлов тут человек всегда немножко на своей волне. Черный кот говорит о том, что королева жезлов умеет хранить молчание, свои тайны и чужие. Может быть, это вы будете продумывать и личную жизнь, и вопросы карьеры, заработка. Все же тут не совсем нам говорят именно о любви, о любовном процессе будем говорить. Ведь это где-то бизнес-вумен, может быть, это вы сами, когда вот именно для кого-то хочется уединиться, потому что устала. Слишком много вопросов каких-то навалилось, да, за последнее время. И вы вот будете тут думать, как это и мне отдохнуть, и дела какие-то, чтобы продолжали идти. А у кого-то это вопросы, правда, дом, семья, посмотрите, получение денег, решение, может быть, вопросов по части жилья. Может быть, это партнер, да, и страстная любовь. Почему нет? Когда вам вдвоем захочется уединиться, чтобы никто не мешал. Вот это вот то, что складывается на буквально на порог, где-то промежуточное, 14, 16, может быть, 17. Ну, давайте мы узнаем, и что нового идет в вашу жизнь. А тут все новое, еще один старший аркан. Будь готов к где-то неожиданностям. Я должна сказать, 3 основные направления или 3 основные, ну, направления. Это если каждый для себя так как будто, да, установит, что для меня сейчас именно важно. Так вот, 3. 1 – это у нас деньги, 2 – мобильность, 3 – интернет. Можете прочитать на моем сайте, у меня там много статей, ссылки в описании под видео. Подробно не останавливаюсь, но у вас аркан колесница. Для кого-то пусть касается личной жизни. Побеспокойтесь, чтобы у вас вот эта мобильность, она как раз была, ну, на таком хорошем уровне. Если вы водите автомобиль, техническое состояние средства. Или если где-то быть готовым, что если что-то, ну, не получается, да, тогда альтернативный вариант, как вы будете добираться, может быть, докуда-то. Для кого-то из вас, если вы не водите автомобиль, нет автомобиля,
А тогда с транспортом тоже продумайте. У нас в конце февраля ретро-меркурий, мы знаем, что сбой в расписании, вообще как в электронных самых разных системах, и поэтому будьте к этому готовы, чтобы если один план по какой-то причине не срабатывает, тогда мы план Б, план С какой-то, да, добавляем. Но больше это перемены, мои дорогие. И тут вот нам ведь тоже где-то говорили карты пасьянса, что вот эти перемены, кстати, решить что-то нужно. Вот может быть так мудро философски. Первая карта — отшельник. И я должна сказать, возничий управляет колесницей силой мысли. Что нового идет в вашу жизнь? Ну, вот какие-то прежние вопросы. Я-то больше думаю, что для тех, кто в паре, это тут единение может быть такое и души, и замыслов, и планов, и желаний, когда хочется и драйва, может быть, и вы куда-то засобираетесь, и просто с любимым человеком поедете. Кто-то будет планировать встречу или какой-то переезд в принципе, да. Но тут рядом Луна, она как раз и говорит о всем том, что я только что сказала по аркану колесница, с учетом где-то петли Меркурия. Вот может быть так, тут что-то быстро мы не можем осуществить. Но для кого-то это проиграется, как обустройство дома. Когда именно двое в доме или вся семья, и вся семья в сборе, и вроде как никто больше и не нужен. Но это и отдых может быть. Слушайте свою интуицию. И, мои дорогие, избегайте толпы. Деньги. Ну, вот у вас 2 десятки. Тут и деньги, тут и благополучие, тут и я не буду доставать дополнительные карты. Лучшее, говорят, враг хорошего. И я соглашусь с картами, потому что планетарно у вас сейчас доброе время. Поэтому и на деньги тут у кого-то, либо вас, если вы один или одна, благополучное, да, деньги есть, деньги будут. Но, может быть, с учетом, что вы хотите осуществить, купить, приобрести по дому, может быть, да, ну, тогда вы будете какие-то варианты рассматривать. Но, а в семье тут тоже общие планы, общие разговоры, когда люди на одной волне. Единение души по-другому не скажешь. Ваше благополучие, опять же, будет зависеть напрямую от денег. Финансовая тема, она требует от вас внимания, мои дорогие скорпионы. Поэтому давайте мы... Но это карта финансового благосостояния. Хотя у кого-то может проиграться, может быть так, да, когда вот есть деньги, и как будто мне никто не нужен, потому что я хочу отойти от дел. Я сейчас могу себе позволить, как бы, да, это уединение или отдых. Я такое допускаю, потому что если было много работы, тогда как будто нужно привести и себя самого, и мысли, но не застрять, да. Что из прошлого? А у вас что-то завершилось. Я бы даже сказала, тут трансформация, перерождение. Я бы даже сказала, что, может быть, первая половина февраля, а начинается у нас с полнолуния. Вот это как раз и есть закрытие гештальтов. Может быть, вы к середине февраля уже с чем-то определились, что это из прошлого. Может быть, вы, ну, разобрались в каком-то сложном вопросе, в сложной теме, сумели сгладить острые углы, где-то обозначить свои границы, лидерские позиции на ваше благополучие, где-то, может быть, и по части финансов вы прояснили какой-то вопрос, но вот этот переход, потому что девятка ведь это тоже карта перемен. Поэтому будьте внимательны все же к деньгам, потому что впереди перемены, и деньги тебе как будто понадобятся, хотя это благополучие. Значит, ну и мы еще не знаем, какие события произойдут. Ну, может быть, что-то придется проплачивать, да, или какие-то платежи важные делать, и от этого тоже где-то будет зависеть благополучие. Хорошо, что нового? Ага. А тут какая-то реструктуризация, тут что-то будет из внешних событий, может быть, новостей, когда меняется порядок. Ведь это всегда структура по башне. Была одна структура или был один порядок, были одни приказы, правила, а здесь вот это что-то будет меняться. Поэтому ваша задача укрепить свои позиции. Что нового, что это, с чем это связано, башня? Кто-то из вас будет вот раньше, может быть, не было возможности быть с каким-то человеком или куда-то поехать. Я не исключаю, что вы сами можете какую-то как притормозить поездку, да, вот вполне вероятно, потому что вам туда не надо. Или
Собирались в одно место ехать, а надумаете в другое. Собирались в один срок, а поедете опять же в другой. Перекликаются Таро вместе с картами пасьянса по своим символам, и поэтому королева Пентаклей из любого хаоса отстроить порядок. Вот ваша задача. В этом ваше благополучие. Отчасти нам говорят, что даже если творческий процесс, бизнес, да, ну, так или иначе, финансы, вот откуда к вам приходят деньги. Здесь может быть как и помощь партнера, или это, знаете, когда партнер, ну, как единомышленник, помощник, вы вместе будете обсуждать в своей семье, но, может быть, и тот человек, который вот буквально в вашей жизни он присутствует, у кого-то из вас это могут быть, увы. Как знаете, даже пусть у нас королева, мы по полукарту не рассматриваем, рядом башня. Тоже иногда проигрываются как родственники, да. Поэтому, может быть, это какую-то новость такую от родственника своего услышите, и каким-то образом это оказывает влияние на ваше благополучие. Может быть, это у кого-то перезаключать документы, подписывать, потому что по башне все-таки это допустимо, что именно документ или какие-то договоренности прежде не сработали, а теперь вот нужно что-то переложить на новые рельсы. И у вас это получится, главное. У вас сейчас, как знаете, вас пространство, энергии дает такие, когда нет ничего невозможного, вы многое можете решить, договориться. Но, в принципе, вот взять как будто на себя, может быть, даже меру ответственности, но и с другой стороны, вы сами сильны. Поэтому, что бы вы тут ни задумали, у вас действительно прогресс будет. Единственное, что не во благо, это просто, ну вот пытаться, как в реку войти дважды. Или какой-то проект, которым вы прежде занимались, может быть, а потом оставили, да. Ну вот дай я зайду как будто вот еще раз в эту реку, или дай-ка я опять что-то обновлю, какие-то детали, и заново какую-то прежнюю историю опять начну переделывать или что-то там, да, как будто погружусь в эти мысли, в какие-то надежды. Вот это точно нет. Ваша задача, по сути, идти вперед. От этого зависит ваше благополучие, ваши достижения. Нечего добавить, карта Иерофант. Вот я пока вам рассказывала эту историю, подумала о карте Иерофант. Ну, в принципе, все карты, я еще и где-то, ключи у кого в руках? У Иерофанта. И вот вам эта карта выпадает. Она подразумевает контакты с вышестоящими организациями, может быть, должностными лицами, может быть, для кого-то вопросы обучения, потому что мы учимся. Может быть, это вы как на себя какую-то руководящую работу возьмете, когда вы будете кого-то учить, мои дорогие скорпионы. И вот для вас будет тоже очень важно, знаете, ну, с низкого старта куда-то не торопиться. Нам об этом уже ведь сказали. Или не тормошить самого себя, или не пытаться взять вот эту высоту, как будто так вот одним рывком, одним маневром. Нет. Как будто взял эту высоту, пусть она небольшая, вот как эта ступенька. Отдышись, осмотрись, слушай свою интуицию. Совсем скоро вот на вас будут оказывать влияние в жизни других людей, в события извне. Может быть, буквально у кого-то, и это будет очень важно, обстановка какая-то, может быть, даже в мире, потому что у вас такие карты. Может быть, закрытые, открытые границы, или какие-то работают сервисы, или не работают, да. Вот вам придется все-таки что-то перестраивать, переделывать. И вот тогда вот эта ступенчатость, она просто необходима. Мы тогда имеем маневр, мои дорогие. Встали, зашли, да, осмотрелись. Надо, не надо, что, кто со мной, кто против меня, да. То есть вот, ну вот, видимо, зато это будет означать ваш путь буквально наверх. На карьеру шикарная карта. Да, она призывает где-то таким продуманным шагам, неспешным, но тут вокруг именно с событиями, с людьми могут быть связаны какие-то метаморфозы, в которых вам придется участвовать. Может быть, и буквально вам придется, мои дорогие скорпионы, менять свой график, менять какие-то маршруты, что нового идет. Но это к радости, к хорошему настроению, к вдохновению. Как будто есть ради чего стараться, правда. И, значит, пусть даже вот по башне, да, какая-то дверь для нас закрывается.
но на смену ей открывается сразу же другая дверь. Поэтому, может быть, и карта говорит: не сожалей о прошлом. Ведь, по сути, это карта трансформации. Вы единственный знак зодиака, который умеет с этим Плутоном правильно договариваться. 13-й старший аркан. Ну, вы действительно удивительные люди, мои дорогие скорпионы. Скорпиону подвластно все. Стоит только захотеть и правильно оценить ту обстановку, которая происходит вокруг вас. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые скорпионы. А я благодарю вас за вашу помощь, поддержку, за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете искренние добрые комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, читайте мои публикации, они самые разные. Переходите на мой сайт, я оставлю несколько ссылок в описании под видео. А я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.